Компания Royal Flame производит высококачественные электрические камины с технологией реалистичного пламени, которая полностью имитирует настоящий огонь. Такое пламя создает в доме уют и гармонию, и при этом абсолютно безопасно для окружающих. Представляем электрический очаг Majestic FX Brass. Это изящная небольшая модель от Royal Flame с золотым обрамлением. Очень натурально воспроизводит классический дровяной камин, где горящие поленья проглядываются сквозь витиеватую решетку, закрепленную на темно-черном корпусе. Усиливает эффект подлинного камина звуковая имитация потрескивающих дров. При этом очаг выполняет не только декоративную функцию, но и является отопительным прибором с двумя режимами обогрева, что особенно актуально в межсезонье. Электроочаг можно встроить в стенную нишу или подобрать для него подходящий портал. Камин Majestic FX Brass идеально сочетается с классическим порталом Дублин. Обрамление с боковыми колоннами из светлого камня стилизовано под натуральную сланцевую породу и дополнено резными узорами контрастного цвета. Столешница портала и постамент выполнены из дерева. Такое сочетание материалов подчеркивает изысканность изделия и позволяет ему гармонично влиться в любой интерьер. Купить электрический очаг Majestic FX Brass от Royal Flame и подходящий портал к нему можно в нашем интернет-магазине SDM Climate. Также на сайте можно ознакомиться с другими каминами бренда.